Всем доброго времени суток. Разговор сегодня пойдет о Volkswagen Tiguan. Картина такая. Предположим, что вы стали счастливым обладателем данного автомобиля. Неважно, новый он или несколько поюзанный. Факт в том, что вы покупаете хороший автомобиль и спокойно его эксплуатируете. Вообще, проблема, о которой я сейчас расскажу, она может возникнуть практически возникала и возникает, скорее всего, даже у новых тигуанов. Потому что когда уже не знал, куда обратиться и как диагностировать данную проблему, лазил по всевозможным форумам, но ответа на вопрос я так и не нашел. Нашли мы его методом научного втыка при помощи одного очень хорошего специалиста и одного автослесаря. Не суть. В общем, нормально вы его эксплуатируете, свой автомобиль. Вас он устраивает во всех своих ипостасиях, но приходит тот момент, когда в передней подвеске вы начинаете слышать стук. Соответственно, вы едете в автосервис, неважно в какой-либо частный или в автосервис официалов, но, как правило, вам перетряхивают всю ходовую, меняют какие-то детали, которые им не понравились. Как правило, вопрос начинается решаться со стоек стабилизатора. То есть вы приезжаете, говорите проблему, стучит ходовая, вам все осматривают. Первый диагноз, который ставят, это стойки стабилизатора. В принципе, это все понятно. Учитывая, например, что я на Ford Focus меняю стойки стабилизатора стабильно раз в год при пробеге там 300-400 километров в неделю, соответственно, вас это не удивляет. Вроде стойка стабилизатора это как расходник идет. Относительно недорогая, но вот вам ее поменяли. Вы благополучно выезжаете из сервиса, но стук никуда не делся. Опять вы возвращаетесь в сервис, говорите, проблема, ребята, не решена. С вами садятся в автомобиль, едут, слышат те же звуки, начинают копать дальше. Значит, дальше у нас идут замены сайлентблоков, рычагов. Особенно больших сайлентблоков, я его потом покажу. Он у меня лежит вот вместе с остатками рычага в багажнике. Соответственно, вам меняют сайлентблоки рычагов. Задние, по-моему, они называются. Они такие вот большие, массивные. Вы садитесь в автомобиль, выезжаете из сервиса, стук никуда не делся. И вот с этого момента начинается уже гадание на кофейной гуще. То есть и официалы начинают гадать, начинают связываться по телефонами с представителями и спрашивать, что там к чему. Мастера начинают лезть во всевозможные форумы. Вы вечерами себе места не находите, сидите в компьютере, сидите в гаджетах, сидите и ищете вопрос решения, как решить эту проблему, этот стук злополучный. Значит, в моем случае мы были вплоть до, значит, производились такие действия. Открывался капот, садился человек туда, в моторный отсек, ехали по всевозможным кочкам, слушали, откуда идет звук. Вот. Звук этот, он идет или четко справа, или четко слева. В самом плохом случае он идет четко посередине. Начинаются, значит, мы что делали? Поездили, и еще одна специфика этого звука, этого стука. Он себя проявляет максимально при малых скоростях, при движении на небольших кочках. Типа стиральная доска, какие-нибудь дорога, грунтовка какая-нибудь с кочками, когда машина. И этот звук очень похож на стук стоек стабилизатора. Прям вот очень. Но человек с более-менее развитым слухом, он услышит, что звук этот все-таки не такой, как у стойки стабилизатора. У стойки стабилизатора звук более металлический, а этот стук, он такой как бы обрезиненный, как будто какая-то деталь находится в резинке. Резинка это или
начинает изнашиваться уже, или еще по каким-то, не знаю, причинам, но вот этот стук идет как бы вот из двух деталей, которые находятся в резине. Он не металлический, он такой пружинистый. Вот. Как вариант рассматривался, что стучит шток стойки амортизатора уже э, вот в этой вот шайбе резиновой, в которой он находится. То есть проверен был подшипник стойки. Каких-либо нареканий он не вызвал, но была заказана стойка с возможностью ее вернуть. То есть приехала стойка, мы сняли справа стойку амортизатора с машины, поставили новую, которая пришла, выехали на дорогу, стук никуда не ушел. Следующим этапом была проверка подушек двигателя и подушек коробки. Тоже нареканий никаких. То есть получается декорация такая, что вы приезжаете в сервис по большому счету, а вам говорят, что ходовая в отличном состоянии, ничего заменять не надо, но стук идет. То есть проверяются все сайлентблоки, или вы их уже заменили. Заменили все стойки стабилизатора, проверили все. Вот все проверили, но стук никуда не уходит, он есть. И вот тут вот сказывается профессионализм тех людей, которые делают вам ремонт. Как я говорил, там есть рычаг впереди, и есть сайлентблок вот такой вот большой. Фотография, вот его. Сейчас я его покажу на рычаге. Значит, что было сделано? Был снят сайлентблок самого рычага. На вот это посадочное место, на шток, была намотана изолента. Буквально слоя 2. Вот один раз намотали и второй раз намотали. Надели туда обратно этот сайлентблок, выехали на дорогу, и в машине полная тишина. Сейчас я покажу результаты вот этого всего. То есть там у меня лежит в багажнике вот этот вот рычаг. Если камера покажет, я попробую вам показать весь вот, процесс замены. Там я показывать не буду, потому что машина уже все сделана. А саму проблему, откуда вообще этот стук шел. Итак, в чем была причина? А причина этого стука кроется в рычаге, в нижнем рычаге подвески. Не знаю, вот камера, наверное, покажет. Вот частично, видите, намотана изолента. В общем, после всех поползновений человек, который занимался нашим автомобилем, он сказал, говорит, давайте попробуем так. Снимаем вот этот вот сайлентблок, намотаем на шток вот этот вот посадочное место изоленту, оденем сайлентблок на место и попробуем проехаться. После этих манипуляций стук исчез. Соответственно, был заказан этот рычаг. Единственная проблема, что он был заказан в сборе. Ну и, собственно, вместе с рычагом пришлось менять еще и подрамник. Но это уже к стуку отношения не имело, потому что при снятии рычага у нас обломился вот тот вот болт. Подрамник этот алюминиевый. Мы его попытались высверлить, но, видите, сверло у нас уводило в сторону. Соответственно, как вариант еще мог быть это разрезать само посадочное место, вычистить этот болт и сварить аргоном обратно. Но поскольку все-таки конструкция это несущая, с подрамниками шутить так нельзя, поэтому было принято решение, что найти новый, не новый, а бэушный подрамник, который был найден, куплен за 2500, и в течение 2 дней мы это все дело собрали обратно.
Значит, что касается вот этого. Сейчас я попробую выбить вот этот сайлентблок обратно, чтобы было понятно, почему такой звук происходил. Значит, вот я снял задний сайлентблок. Вот наш рычаг. Вот, если видно, вот она, намотанная изолента. Вот то, что мы сделали для проверки. Слой 3, в общем, мы намотали на рычаг. Потом одели сайлентблок. Выехали из гаража. И удостоверились, что проблема была решена. То есть стук пропал. Ну и дальнейшие дела были: это заказ рычага в сборе и, собственно, монтаж его обратно вместе с подрамником, который пришлось заказать. Еще раз повторюсь. Почему стучит и не диагностируется? Потому что если вы посмотрите вот внимательно на сайлентблок, он, конечно, сейчас вот уже замучен, его уже попинали, постучали, но сам сайлентблок в норме. То есть мастер, когда смотрит его, он видит, что сайлентблок в норме. Здесь вот внутри посадочного места его, вот это вот все расстояние, там, куда я палец засовываю, там обрезиненные. А проблема вся заключается в рычаге. То есть выработка идет в рычаге, ставите новый сайлентблок, и стук никуда не уходит. То есть где-то вот в этом районе он долбит по железу. Соответственно, через вот эту вот резиночку. Поэтому звук такой специфический, обрезиненный. Собственно, на этом пока и все. Вопрос был благополучно решен. Собственно, на этой оптимистической ноте я и закончу. Если для кого-то видео окажется полезным, буду очень рад. Ну, собственно, всем здоровья, добра и удачи. Всем пока.